Всем привет, это ремонт холодильника Ariston MB1167. Очень трудная модель, потому что здесь вентилятор, который может стучать, находится в самом конце. И чтобы к нему получить доступ, приходится вначале снять переднюю панель с замыкателем, затем механическими усилиями вытащить поддон пластиковый, вот он, поддон вы видите. Затем приходится открутить стопорные верхние винты для вот этого хладогенного элемента, вот что-то типа радиатора, только охлаждающего, он с окончательной трубкой, несъемный элемент, здесь, видимо, антифриз проходит. Вот. И на задней панели находится вот это мерзкое устройство, вот этот вентилятор. Когда вы открываете морозильную камеру, у вас приходит размыкание. Когда вы ее закрываете, наоборот, замыкание. И вот мы сейчас покажем, я его так зафиксировал условно, да, чтобы показать вам, что он, в общем, имеет свойство работать тогда, когда камера закрыта. Давайте его посмотрим в работе. Сейчас, секундочку. Надо за что-то его зацепить, потому что я его развинтил. Ну, вот так вот мы его воткнем сейчас на бок. Посмотрим. Вот. Слышите? И он шумит. И причем этот шум легко как бы выявить. То есть, когда вы открываете морозильную камеру, размыкается цепь, и вентилятор, естественно, молчит, и шума нету. Обратно закрыли морозилку, и опять шум. Значит, видимо, элемент пришел в негодность. У него тут есть ржавчина, 8 лет в сыром помещении. Ну, дом просто живут летом, зимой никто не живет, поэтому зимой сырость, холодильник стоит здесь же в доме. Возможно, это послужило причиной износа элемента и его стуку. Я его смажу. Вот сюда вот можно будет графитовую смазку нанести или просто машинное масло. И скручу все обратно. То есть вентилятор внутрь молочного вот этого короба и вот туда в конец. Вот у него верхние винты фиксации, боковые два. Зафиксировав этот элемент, я потом креплю обратно радиатор. Затем, значит, креплю обратно пластиковый короб. Сейчас у меня стучит элемент. Вот, в общем-то, просто холодильник, как видите, стоит в наклоне. Я могу сейчас убрать режим в 0 поставить. Вот сейчас холодильник отключен, да, но это стучал еще раз компрессор. Он, когда стоит в нормальном положении, он у меня не стучит. Ну, теперь вы можете четко отличить стук вентилятора от стука компрессора. И надеюсь, что если вы будете сами что-то ремонтировать, у вас все получится. Пока-пока.